Привет, дорогие друзья. Хочу сказать, как установить экспортент Icon Pack. Заходим в наш Play Market. И давайте мы установим э, первый первое приложение, дорогие друзья. Так, уже э, влепите лайк на данное видео. И давайте я покажу, как установить, дорогие друзья. Так, э, Play Market у нас уже э, загрузился. Заходим в поисковую строку, пишем э, здесь, дорогие друзья, Poco Launcher. Poco Launcher мы установим, дорогие друзья. Мы это приложение э, установили, э, дорогие друзья. Э, э, так, сейчас загрузится, нам покажет, что мы его установили. Это приложение так, это уже Poco Loungeer. Так, э, открыть, пишет приложение, обновить, пишет, открыть, дорогие друзья, какое-то обновление, но мы это приложение э, не будем открывать, дорогие друзья. Так, мы его установили, я установил это приложение. Так, дорогие друзья. Ну давайте э, Так, дорогие, мы установили это приложение. И давайте мы же, дорогие друзья, так, зайдем на... Э, так, откроем наш поколанчо, дорогие друзья. Вы уже лепите лайка и давайте мы это приложение откроем. Так, давайте мы э, выберем э, стандартную, так, дорогие друзья, обои тему, так, дорогие друзья, и применяем, применяем, дорогие. Давайте разрешение, здесь настройки разрешите. и давайте я вам покажу, дорогие друзья, э, как установить экспортант Icon Pack. Но, дорогие друзья, наш Poco Launcher загрузился, загрузился, так, и давайте мы по умолчанию сделаем наш же Poco по умолчанию, так, дорогие друзья, давайте мы Э, все сделаем. Круто, интересно. Так, э, здесь тоже притаскаем. Нам надо э, здесь делать настройку, дорогие друзья, этого пукла лаунчера. Давайте мы здесь настроим, дорогие друзья. И давайте все, что нам это не надо. Так, нам надо, дорогие друзья, снова что-то надо переместить, дорогие. Здесь надо переместить. И давайте мы снова что-то вот здесь переместим. И давайте покажу, как установить. Сначала, дорогие друзья, делаем Э, такой вот щипок экрану зайдем в на, настройки давайте еще дорогие друзья давайте мы системные что так нам не надо э, так системные так нам надо зайти фон так можете делать фон такой вот он можете делать черный фон можете делать такой вот фон серый черный или белый дорогие друзья ладно пакет иконок может здесь кто-то меня делать разрешение дорогие друзья и давайте мы на, на, что они макета, давайте мы 5 делаем, или 4, или М, или L, или XL делать огромные иконки, давайте мы делаем стандартные, и да, не будет что применять, категория, так не надо нам это, меню рабочий стол, нам на эту пропозицию, нам это, нам, мы отключаем, дорогие друзья, эти функции рабочий стол, так, стричка виджетов, это будет нам виджет, так, эту функцию мы отключаем, здесь тоже, так, нам не надо функции. Давайте мы и на ну, макета, нам не надо макет. Давайте мы пакет иконок установим. Вот э, будет... Э, э, уже будет э, нас 3 час 3 или как но ну, давайте мы это типа применим дорогие друзья и давайте мы посмотрим так такие вот же дорогие друзья розовые иконки мы применили давайте мы и обои же применим дорогие друзья так и давайте мы обои так обои тоже нам надо чтобы было интересно и стильно и кастомно. Так, дорогие, вы лайка. Сюда заходим, дорогие человечек, и зайдем сюда, и давайте мы первые обои применим, дорогие друзья. Первые же обои, так, дорогие друзья, обои, но первые давайте мы применим. Вы лайка лайк и подписывайтесь на мой YouTube канал, если хотите какие-то больше интересные видео видеть на моем же YouTube канале. Ну так неплохо будет же иметь. Так, дорогие друзья, мы ждем, так, и же, так, аль... фото, альбомы, давайте мы зайдем здесь, давайте мы первые же такой э, фо... Давайте мы здесь, и такой, давайте обойну применим, дорогие друзья, так, загрузилось или нет? Мы сейчас и посмотрим, дорогие друзья, так, так нету, давайте лайк влепите и давайте зайдем. Так, дорогие друзья, такие вот в форме сердечек, такие вот тоже вам стильные обои понравятся, дорогие друзья, тоже. Так, дорогие друзья, ходим на работу, что увидим такие вот обои для такого вот э, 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 icon часть третья, вам тоже понравится. Дорогие друзья, такие вот стильные иконки, тоже неплохо. И кастомизация для обоев в виде сердечек, вам тоже понравится. Для девушек тоже будет. тоже, Дорогие друзья, новый лайк тоже ставьте, дорогие. И давайте следующий. Еще тоже будет обоина неплохая. Так, влепите лайк, дайте уже вторая обоину. Первая была, давайте вторую бой. Так, вторую обойну тоже по понравится, дорогие друзья. Вторая обойна тоже заслужит лайка и подписку на мой YouTube канал. Так, вторая обойна идет. Дорогие друзья, здесь вторая обойна. 3, 4, 5, 6, 7, 8, Так, дорогие друзья, вторая обойна откроет будет в виде какого-то фонарика или что. Вторая обойна. То неплохо будет на рабочий стол, тоже топу заходит. И касса, на то для экспортера, и пак тоже часть третья тоже мы нравится. Такие вот розовые, для розовых иконок тоже будет топ. Такие вот для розовых, розовых иконок тоже топ. Эти обои. Такая вот э, лампа, э, такая вот э, какая-то э, лампа или что, дорогие друзья. Желтые на красном фоне тоже не топ, топ будет. Дорогие, ну тоже лайк ставьте. Так, третья обои найдет. Так, третья обойна будет у нас, такая вот третья обойна. Третья обойна будет тоже неплохо, третья... Третья обойна выйдет э, же в нас, дорогие друзья. Третья обоина, так, дорогие друзья, в виде часов. Таких вот в виде часов будет, или что? В виде часов тоже третья обойна. Так, третья обойна тоже неплохо. Такие часы красные или голуб, каким-то голубым цветом и желтым. Такие вот часы тоже для э, экспортных э, икон часы третья тоже неплохо будет. Для таких вот розовых иконок, дорогие друзья. Для розовых каналов mm -hmm. это эти обоины то неплохой. Будет четвертый обоин. Четвертый обоин. Четвертый обоин. То неплохо. Четвертый обойн идет на... Четвертый обоин. Вы лайк ставьте, дорогие друзья. И наш идет четвертый обоин на три обоины. Четвертый обоин то неплохо. Будете иметь. Так дальше. Так, это это обоины применяем. Так, четвертый обоин какая-то улица или что-то такое на красном фоне. И желтым какой то солнце или что-то такое улица или что-то белое. Красно-желтое из черным из с... Красно-Желтое из таким вот с... Белым цветом тоже неплохо будет иметь. Так тоже круто и весело. Так тоже интересно, стильный айконпак, розовый. Эти обои тоже топу заходят, какая-то улица или что фонарь там что-то показывает. Какой-то мост или что. Давайте смотрим следующую войну. Следующая война будет, дорогие друзья. Четыре бойны, посмотри. Четыре обоины или как? Идет пятый пятая бойна, дорогие друзья, неплохо, неплохо будет, стильно, кастану и весел Так, пятая бойна, лайк ставьте. Так, четыре, три, четыре посмотрели. Так, вот какая-то бойна идет, пятая. Пятая бойна тоже неплохо будет же иметь. Такие вот глаза, тоже интересные, красные глаза. Такие вот тоже неплохо, э, с голубым цветом э, и бегом. Также такие для экспортен и компактных розовых тоже будет неплохо выглядеть. Тоже вы лайк ставьте и подписывайтесь на мой тип канал то неплохо будет топу заходит и весело дорогие друзья, тоже для экспортанта и компакт тоже топу заходит эти обои какие-то глаза или что да ну красные глаза или что давайте ну с цветом красным давайте мы следующее война будет шестая обойна или как дорогие друзья так или пятая значит четыре обоины пятая шестая война нет это, это шестая обойна давайте мы посмотрим Шатая убойная тоже будет топ. Вот. Шатая И вы лайк ставьте, дорогие друзья. Так. 4 обойны мы сегодня применили, дорогие друзья. Пятый. Три, четыре. 5 6 обойна неплохо будет. -то... Друзья... Так, Тоже неплохо будет. Какой-то, дорогие друзья, тоже неплохо будет, шестая обойна, дорогие друзья. Какой-то вид голубой, дорогие друзья. И желтым такие вот, какой-то на розовом фоне, дорогие друзья, что запишет. А на английском языке какой-то поп-арт или что. Мишка, и нас на ведмежонок или что такое голубой торг для экспорта і компак тоже топов дорогі друзі друзья. Тор для экспорта і компакт тоже лайк ставьте если понравилось. Такі от жестільні кастомізації Лайк і подписку в канал. Давайте ми следующий обойну применим, дорогі Такі от мішка, голубой відміть или що? Давайте следующий оббой, такі на разум фоні Так, обойна буде седьмая. Три, три обойни. Я считаю, седьмая бойна будет. Седьмая бойна тоже неплохо будет иметь. Тоже лайк, подписка, на мой канал. И давайте мы седьмая бойна посмотрим. Седьмая бойна, дорогие друзья, 3, 4, 5, 6. Седьмая бойна тоже. Такой вот скелет, дорогие друзья, на розовом фоне. Седьмая бойна, такой вот скелет тоже будет. Лекс Пуэттен, и компакт тоже розовый подходит. Тут такой вот черный скелет. Таким вот глазами каким-то крестиком белым. Такой вот скелет тоже, подходит. черный скелет на фоне розовом. Такой вот скелет тоже понравится. Для таких розовых и, розовых иконок. Так, сейчас мы 7 обои бойна скелет, и розовый на черный, Чёр... черный скелет на розовом фоне. Ладно. Таких вот экспортант для розовых иконок экспортант тоже топу заходит. Так, давайте мы следующие бойны Давайте мы следующие бойны Посмотрим, будет восьмая бойна И восьмая бойна тоже топа будет иметь. Восьмая бойна Так, сколько мы обойн? Две обойны. Четыре обойны. 6 7 бойна. Так, 7, 8, 8 бойна. Дорогие друзья, вы лайк тоже ставьте и подписывайтесь на в канал если хотите иметь такие тоже стильные бойны. Дорогие друзья, так. Нас идет, и сколько бойна? Дорогие друзья, так смотрим. 3 обои 4, 5. 6 бойна, 7 и 8 бойна. 8 бойна тоже неплохо будет иметь. Такие вот какие-то... -то, тоже неплохо будет иметь такие вот, дорогие друзья, такие-то бойны. Пластырь, как называется эта штука? Такие вот неплохой такие вот пластырь красный с желтым И зеленым и красным на красном фоне Дорогие друзья, ладно? такие вот пластырь тоже неплохое обойна Дорогие друзья, такая тоже текстильная обойна Для эксплуатации компактных розовых тоже топов Заходите в текстильный и весь, ладно Давайте мы девятую обойну посмотрим Давайте девятую обойну и девятую обойну то неплохо будет иметь. Так круто и весело, дорогие. Вы только лайк ставьте и подписку на мой канал. Так, 3 обоины, 4. 4 обоины, 6. Так, 3 обоины, 5, 6, 7, 8. 9 обоина. 9 обоина только. Какой-то монстр на машине или что, дорогие друзья. Такой вот монстр, дорогие, то неплохо. Такой вот монстр голубой на розовой машине, дорогие друзья. Едет по улице. Такой вот тоже. Для экспорта на тоже топовый. Заходит экспорта иконпак. Некспорт like тоже лайка. Вы ставьте лайкать, подписку на вот канал. Некспонтент, like такого тоже понравится. Часть третья, так дальше. Смотрим же, дорогие друзья, кот монстр, э, синь, э, голубой синь. Давайте смотрим следующую обоину. Десятую обойну у нас 10 Десятый оббойну тоже неплохо будет. Десятый бой, сколько мы обоим применили нас. Итак, оббой у нас ідет. 3 оббоины, 6 убоїн ідет, 7, 9, 10 боина, давайте мы применим. Десятую обоин тоже лайк. Слушай, 10 боїн. Дорогие друзья, 10 обойна, вы лайк ставьте и подписку на мой тюб-канал. Как мы обойны применили сегодня? Три обойны. Шесть обойн, седьмой, восьмой, девятый, десятый. Так, и такой тоже, какой-то человек или какой-то тоже монстр, дорогие друзья, такой тоже подойдет. Десятая обойна, тоже неплохо. И для экспортента и который тоже лайк, заслушайте и подписку на мой тюб-канал такой тоже монстр какой-то э, такой вот желтый робот и что, дорогие друзья э, вот, э, такой вот такой вот желтые кепки и кутки желтые дорогие друзья на розовом фоне какой-то робот и голубой робот на розовом фоне тоже для мужиков или для уже который будет топовый для таких вот и конпак тоже подойдет давайте мы десятую бойну применим десятая бойна тоже неплохо будет десятая бойна его лайк ставьте и подписку на мой тюб канал так как у меня обайн применился, у нас обайны. 3 убойнища Дорогие друзья. Так, так, все, так и... же Так, убойну будет нас. Убойна, дорогие, поменяем убойну. Так, что, Так. И давайте обойно. мы следующего убойну поменяем на 11 убойна. И давайте ролик завершает Так, дорогие друзья, 11 бой И неплохо будет иметь. Так, какой-то человечек, дорогие друзья. И вы... Так, лайк ставьте и подписку на мой YouTube канал. Да, такой тоже человечек. Какой-то... У дорогие друзья, такой вот, тоже понравится. Дорогие, только лайк ставьте. И... же дорогие друзья. Так, лайк ставьте, дорогие друзья. И подписку на мой YouTube канал. Давайте такие вот... to oboje cię i e, że

только лайк ставьте и подписку на канал. Ладно, дорогие, ты можете здесь тоже. так, и, и тогда шла нам понравится такие стильные кастомизации только для вас. дорогие, ты только лайк ставьте. И, и, и тогда, дорогие, ладно, вы только лайк ставьте. И вам эта кастомизация. И только лайк ставьте, дорогие же И же, дорогие друзья, такая стильная кастомизация. Же, стильная кастомизация только для вас. Вы только лайк ставьте. И вам иконки понравятся. Такие вы можете применять и делать такую стильную кастомизацию только для вас можете делать, можете эффекты, можете делать, можете так делать и стильно делать кастомизацию на ваш рабочий стол, можете сколько можете так делать, делать, такого вот можете делать, дорогие, можете так делать и можете делать уже можете так делать, можете так получше будет экран. тогда Тогда шланг, вы только лайк ставьте и подписка на мой канал. И дорогие друзья. Euh, можете так как хотите можете эффект делать, можете стандартный эффект делать дорогие только вы лайк ставьте и подписку на мой тип, на мойте канал дорогие друзья. какая-то кастомизация тоже понравится на 2000 тысячи то только лайк ставьте и же дорогие друзья всем же чао увидимся в новых видео только yeah, yeah. так и же дорогие друзья всем же э, так чао увидимся в новых видео только лайк ставьте на кастомизации такие стильные кастомизации только для вас можете делать можете кастомизировать свой же рабочий стол и так дальше, Мойте эффекты, мойте все делать и так дальше, Дорогие, только для вас. Только лайк ставьте и дорогие, вы можете иконки ставить, можете и дорогие, можете еще стандартные иконки поменять. Можете, нет, можете так делать. Ладно, дорогие, только лайк ставьте, можете. x 4 можете, 5 делать, можете. xr сделать, ладно. Огромные иконки перемени дорогие друзья. Ладно, только лайк ставьте и подписку не можете. Здесь делать коло, номер, можете на что вы не. Ладно, вы только лайк ставьте и, на... и делать, call, ваш, кто, кто, не... ладно, дорогие друзья. Всем же чао, увидимся в новых видео и роликах. Но эта кастомизация вам тоже понравится. в э, 2025 году неплохая кастомизация, только для вас только лайки. Всем же чао, пока-пока, дорогие друзья. Лайк ставьте и же чао, пока, дорогие друзья, чао.